Глянцевые подоконники на лоджии. Хорошо это или плохо? Это всегда отвратительно. Во-первых, на темных глянцевых подоконниках видны любые отпечатки пальцев. Во-вторых, любая неточность установки, любой изгиб на отсвет, это всегда будет заметно с любого угла. В-третьих, любую царапину будет видно с соседней улицы. В-четвертых, если рядом есть аналогичного цвета матовая поверхность, это будет смотреться максимально по-уродски, а максимизировать эту максимальную уродскость будет еще и матовая рама. Все. До свидания.